всем доброго ранку сегодня у нас уже 3 грудня среда 2025 рик Сбираемся разом почитать слово вместе слово божье библию мы читаем по порядку и помолиться украина наш любимый город днепр днепро очень красивый замечательный город и мы вместе сегодня проснулись ночь прошла тихо по крайней мере в нашем районе трудно сказать где как прошло у нас война агрессивная как я понял переговоры ни к чему не привели американцы поехали говорить и, ну слава богу что о чем-то кто-то э, говорит но мне кажется пока агрессора не лупанут хорошо вот пока его не лупанешь я вот, по себе знаю и его никто не остановит. Поэтому, ну вот, ждем, опять молимся, продолжаем молиться о том, что война в Украине закончилась, что мы еще с большей силой могли служить и проповедовать Евангелие на тех местах, куда Бог нас каждый день посылает. Это может быть учеба, это работа, это где бы мы ни были. С нами Бог пребывает. И в этом пути в Иисусе Христе каждое утро мы Утверждаемся на этом пути. Утверждаемся на пути мира и добра и света и любви, несмотря ни на что. Потому что это и есть для нас великое утешение и надежда на воскресение из мертвых. Потому что только Иисус Христос. И только Он воскрес. И только Он имеет истинную победу над смертью. Поэтому в Него верим. И каждое утро ему молимся. Я поприветствую тех, кто с нами подключился на канале YouTube. Если вы не подписаны, сделайте это, поставьте лайк, напишите комментарий. И кто с нами здесь? Владимир. Вот не всех я смогу прочитать. Андрей, Владимир, и еще один Андрей Чумак и Геннадий Белива. Все желают нам и доброго ранку, и мирного, и Слава Иисусу Христу за все. Да? Церковь благодать просит нас поддержать, как всегда. Сделайте это. Знаете, вот из-за из пределов нашей страны оно, люди испытывают какую-то постоянную обеспокоенность там, по отношению к нам. А мы вот как-то уже привыкли. Это, честно говоря, тихо ночь прошла, но это такая зловещая тишина, потому что мы уже знаем, что можно сдать ждать от агрессора, потому что любая помощь и молитвы, и слова, и если вы еще финансы пришлете, это будет здорово, шалом вашему дому Медведев, Андрей, доброго ранку, вот не могу прочитать, кто это, Кирилл, с нами Олег, и, и, и Германия с нами, наши братья и сестры, Виктор Дзюнич, Кривой тоже, Григорий Воловей, Казаков, Сергей, Людмила Шувалова, Евгений Николенко, Сергей Кураш слушает, Марина Медведева, Кристина Тишевская, так, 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 и Руслан Галенков, все остальные, братья и сестры, присоединяйтесь к нашим молитвам, к нашему общению. Мы прочитываем сегодня, есть седьмое соборное послание, автором которого является Иуда, но не тот Иуда, который предатель, а тот Иуда, который как по утверждению написано апостол, он был миссионером и учителем Первой Церкви, стоял в основании Первой Церкви. Также мы прочитываем еще из книги Левит, книга о э, богослужении, о Божьей святости, о святости Божьего народа, 3-4 глава. Итак, Иуда. Мы теперь поняли, да? И если вы первый раз слышите это имя или там удивлены, да, что вот в Библии Иуда есть такое послание, есть такое послание Иуды, но не тот. А правильный Иуда, скажем так. Сегодня детей Иудами. Нет, я не слышал ни разу, чтобы ребенка назвали именем Иуда, потому что это стало именем Нарицательным. Поэтому, когда мы слышим Иуда, это сразу какой-то подлец. Нет, это не подлец, это апостол, это брат Господа нашего Иисуса Христа по плоти, это учитель апостол. И вот обращается Он к нам доживших вот э, наших веков, нашего времени, обращается так же, как и обращались к людям, жившим до нас. И он говорит такие слова. С приветствием, милость, второй стих, вам и мир, и любовь да умножится. Возлюбленные, имея все усердие писать вам об общем спасении, я почел за нужное написать вам увещание, подвязаться за веру, однажды преданную святым. У нас есть общее спасение. Вот есть христиане очень разные, могут быть. Но спасение у всех христиан общее. Один путь спасения. Только Иисус Христос, только через Его жертву, только Духом Святым даруется нам прощение грехов и дар вечной жизни. И открывается нам Небесное Царство. Не кровь и плоть, а Отец с неба дает нам такое понимание. И это благодать. Ибо вкрались некоторые люди, из древля предназначенные к всему осуждению, нечестивые, обращающие благодать Бога и отвергающего единого Владыки Бога и Господа нашего Иисуса Христа. Вкрадываются люди. То есть так апостол нас учит отличать, где настоящее, а где фейковое, где подмена, где, где притворство, где, вот он говорит, есть люди, которые называют себя и перед этим соборное послание, особенно второе соборное послание Петра, очень похоже на послание Иуды, которые предупреждают, что будут люди, которые будут учить иному. Апостол Павел будет в своих посланиях это продолжать. Будут люди, которые будут надеяться на плоть и будут искать выгоды. Выгоды из того, что они проповедуют Ева. Это не, это не враги со стороны. Это написано «вкрадываются внутрь» внутрь церкви, внутрь общины в такие люди вкрадываются, нечестивые, которые обращают благодать поводу к распутству, живи как хочешь, живи. главное, чтобы ты вот был в нашей организации, а там уже не имеет никакого значения. Вы знаете, все предупреждения иногда и очень строгие от Бога мы воспринимаем, думаем, ну это как-то вот, ну почему, ну Бог же не такой злой, Бог ж, вот как написано здесь. Я хочу напомнить вам, Пятый стих. Что уже знающим это, что Господь, избавив народ из земли египетской, потом неверовавших, погубил. И здесь вот некоторые люди делают акцент на том, что Бог злой, как это он так погубил, и в Ветхом Завете погубил, и нас хочет погубить. Нет, человек сам себя губит. Вот давайте скажем пример такой с доктором. Врач говорит пациенту. Ну нельзя вам, вам нельзя жирное, вам нельзя острое, вам нельзя, вам нельзя переедать на ночь, вам нельзя. А чеку просто, или один, как мне говорит человек, я вот еду водкой запиваю, я еду водкой запиваю. Потому что водка хорошо переваривает пищу. И я ему говорю, слушай, водка не только пищу переваривает, она и мозги твои переваривает, и белая горячка там на... То есть мы предупреждаем людей, там, не влезай убьет не кури, умрешь, и там и все такое. Но люди в этом упорствуют. Кто виноват? Сам человек виноват. Бог все время протягивает руку помощи, но человек упорствует в своем грехе, всеми недовольны. Вот, э, э, написано здесь об этих людях, кто они такие. Прочитайте, конечно, я просто выделяю несколько мыслей. Это люди, которые, э, э, они ищут, они ищут своего, они ищут выгоды, всех ругают, всем недовольны. Ну, всем слово такое, знаете, обобщающее. Но есть вот такое, знаете, человек все время недоволен. Вот я живет в городе Днепр и говорит: я ненавижу этот город, я ненавижу этих людей, я, все плохие, начальство плохие, все плохие. Вот это признак, это серьезный признак. Ропот, это грех, это нарушение Божьей заповеди за все благодарите. Поэтому мы разворачиваемся в сторону Христа, видим, что произошло на кресте, и в наших сердцах появляется благодарность. Написано в 17 -м. Вот Это ропотники, ничем недовольные, поступающие по своим похотям, нечестиво и беззаконно. Уста их произносят надутые слова. Они оказывают лицемерие для корости. Во всем корень. Корость, жадность, Э, прибыль вот во всем этом я думаю это серьезная нападка сегодня на современное христианство таких гонений как это было в первой церкви вряд ли увидим а вот процветание и благополучие мы видим как благополучная америка не настроена помогать тем странам которые сейчас явно терпят бедствие тысячи людей гибнут тысячи людей страдают а у них политика они там вот христиане ну как бы мы всегда общали вот все америка такие молодцы вот оно. Когда касается чужого и сытый, голодного не понимает. Или здоровый, больного. Пока сам. Вот пока сам не заболеет, не поймет. Но мы должны, что мы должны делать? Но ну, вы, возлюбленные, помните, что такое будет. И назидайте себя в святой вере. Что делать? К одним будьте, в 22 стихе, к одним людям, которые еще, которых можно еще исправить с рассмотрением, а других Страхом спасайте. Может быть, даже отделяйте от своего сообщества, чтобы они походили, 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 и потом подумали и вернулись. Поэтому здесь очень серьезное предупреждение для всех нас. Посмотрите на себя, посмотрите на свое окружение, кто мы. Обращаясь к Богу Отцу, мы дети Божьи и должны в соответствии со Словом этим жить и поступать и говорить не только на словах, быть верующими, как апостолы нам говорят. Кто говорит, что любит а Бога, а не любит людей, он врет. он сам себя обманывает. Так и это послание тоже, оно как зеркало должно показать нам нас самих. И книга Левит сложная. Я вам сразу скажу, мне очень трудно читать книгу Левит, вот, тяжело. Есть люди, которые, у которых думалка выросла настолько, что они там проникают во все тексты. Но я, я бы хотел просто здесь несколько слов сказать и все. Первая глава говорила нам о всесожжении, о нашем покаянии и вере в Иисуса Христа, о водном крещении, о том, что мы умерли для греха, воскресли из мертвых только через кровь Христа, всесожжение, посвящение, наша жизнь. Вторая жертва хлебная говорит нам о том, что Бог нас поддерживает всегда, и эта поддержка очевидна в материальном мире, Греет, питает, заботится. Мы еще не умерли, живем, дожили, дошли до этого места. Бог за нас. И поэтому хлеб в на память, память нам о, о том, что Бог всегда заботился о своем народе, даже в пустыне. Третья жертва, это жертва мирная. Жертва общения с Богом. Шалом с Богом. Самое главное, шалом с Богом. Мир с Богом и мир э, с другими людьми. Это как результат. Поэтому лучшее надо... Принести к Богу, и Бог отделяет для себя самое лучшее это жир, и сказал, кровь и жир это для меня. Через кровь мы спасаемся. Жир это прообраз Царства Божьего, которое приходит в силе, которое приходит в полноте? Вот мы всегда можем благодарить Бога. Это мирная жертва, это наша благодарность, и жертва в 4 главе какая душа, если согрешит по ошибке? то тоже нужна жертва. То есть уже, мы уже, будучи верующими, будучи уже, уже во Христе, мы, бывает, согрешаем. Пишу вам, чтобы вы не согрешали, но бывает согрешаем. Но мы имеем ходатая на небе. Даже если непреднамеренно мы сделали. Бог учил народ тогда, и Бог учит э, народ сегодня, что хорошо и что плохо, что правильно и что неправильно, через закон, через покаяние и веру, и надежду на Мессию, на Христа. Давайте помолимся, что у нас есть только одна надежда на одну единственную жертву, которая делает нас навсегда совершенными, как написано в послании, объясняется нам в послании к евреям. Отец Небесный, благослови этот день. Украину, Днепр, людей, живущих вместе с нами рядом. Благослови наших воинов, защитников и Церковь Твою. И пусть благодать Господа нашего Иисуса Христа и любой Бога Отца, общение Святого Духа, да пребудет со всеми святыми. И Божий народ скажет, аминь, будьте благословенны. С миром Божьим пусть хранит Господь нас всех.